Добрый день, уважаемые коллеги! Сегодня я вам представляю вашему вниманию открытый урок на тему «Роль инструктивного материала в формировании исполнительских навыков аккордеониста». Тип урока. Урок повторения, обобщения знаний, закрепления полученных навыков. Цель урока – формирование исполнительских и развитие технических навыков игры на аккордеоне. Задача урока обучающая. Обобщить и углубить знания учащегося. Научить ребенка осознанному управлению своим мышечно-двигательным аппаратом. Развивающая задача урока. Развитие внимания, технических навыков исполнительства, творческих способностей, активизации слухового контроля, развитие координации движения, а также образного музыкального мышления. Воспитательная задача урока – это привитие эстетического вкуса, интереса и любви к музыкальному искусству, воспитывать учащегося усидчивость, трудолюбие и собранность. Здоровье сберегающее – это развитие мышц пальцев, что положительно влияет на память ученика, которая будет интенсивнее развиваться. Также развитие контроля за правильной посадкой, положением кистей рук, установкой инструмента. Также на уроке важен психологический комфорт, стиль общения педагога с учеником, заряд позитивных эмоций, проявление доброжелательности учителя в общении с учеником. Форма урока индивидуальная, методы словесные, наглядные и практические. Технические средства, используемые на нашем уроке. Это аккордеон для ученика, аккордеон для преподавателя, пульт, стол, ноты, рабочая тетрадь ученика. Критерии оценки результативности работы учащегося. Высокий уровень – это творческая оценка, самостоятельность, инициатива, быстрое осмысление задания, точное исполнение его без помощи взрослого, ярко выраженная эмоциональность. Средний уровень – эмоциональный интерес, желание включиться в музыкальную деятельность. Однако ребенок затрудняется в выполнении заданий, ему требуется помощь педагога, дополнительное объяснение, дополнительный показ педагога и рекомендуется несколько раз повторить задание. Низкий уровень, малоэмоциональный, безразлично относится к музыке, к музыкальной деятельности. Репертуарный план урока – это позиционное упражнение, игра правой рукой, гамма до мажор, арпеджио длинное, короткое, трезвучие, шитти этюд до мажор, гурлит этюд до мажор, цибулин вальс и бажилин петрушка. План урока. Организационный момент, актуализация опорных знаний, применение знаний и умений на практике, обобщение занятий и подведение итогов. Приемы и методы проверки результативности. Это беседа, наблюдение, совместное исполнение. И сегодня тема нашего урока – роль инструктивного материала в формировании исполнительских навыков аккордеониста. Очень актуальная тема. Обучение игре на музыкальном инструменте, в частности на аккордеоне, требует от ученика развития целого комплекса способностей. Очень важна расположенность ученика к занятиям музыкой, обучению игре на инструменте, наличие музыкальной памяти, музыкального слуха, музыкального ритма, склонность мыслить художественными образами. Чтобы раскрыть художественный образ музыкального произведения, педагог должен научить учащегося слушать звучание инструмента, используя технические возможности. Ученик должен понимать, что в музыке мы говорим пальцами, а это требует длительной тренировки. Работа над музыкальным произведением часто усложняет излишняя скованность ученика, так как ученик может забыть об удобных объединяющих движениях и начинает мыслить отдельными звуками и играет также. Художественные и двигательные задачи тесно взаимосвязаны в работе над произведением. Педагогу необходимо развивать у учащегося различные виды техники, связанные с подкладыванием первого пальца. Это игра гамм, трезвучий, пятипальцевых последовательностей в упражнениях, двойные ноты, терции, сексты, аккордовую технику и скачки. Очень полезен инструктивный материал на урок специальности. В латинском языке слово «инструкция» переводится как «наставлять», «обучать», «разрабатывать», «готовить». Мы принимаем это слово как содержащее в себе руководящие указания и установки. В музыке инструктивный материал – это гаммы, этюды и различные упражнения, направленные на развитие технического мастерства музыканта. На уроках специальности инструктивный материал направлен на удобство и свободу движения двигательного аппарата. Включение в работу упражнений помогает в выработке следующих навыков: взаимодействия, независимости и подвижности пальцев, быстрого перемещения кисти посредством движений запястья.
Для успешного развития техники юного аккордеониста в программу необходимо включать этюды на различные виды техники, разнообразные фактуры, требующих разных вариантов движений как правой, так и левой руки. Этюды предназначены для учащихся музыкальных школ, по содержанию и характеру близки упражнений. Технические сложности в них преодолеваются обычно легче, чем в художественных произведениях. Объясняется это тем, что все усилия в этюдах направлены на решение технической задачи с помощью многократного повторения. Для детей, которые обладают средними возможностями, работа над этюдами помогает преодолеть проблемы с текущей технической подготовкой, а перспективные ученики приобретают навыки владения виртуозностью, которые помогают в дальнейшем развитию. Этюд от французского этюда буквально переводится изучение, учение. Этюд – это не просто упражнение на отдельные виды техники, но и оптимально короткое виртуозное художественное произведение для развития того или иного технического приема и главных исполнительских качеств ученика, физической и психической выносливости ученика, его воли, закрепления слуха психомоторного навыка. Этюды бывают инструктивные и художественные, концертные. Инструктивные этюды – это произведения, в котором используется одна-две технических формулы, одна-два динамических стереотипа, также репризная простая форма, гармония простая и лаконичная мелодия. К таким инструктивным этюдам относятся этюды Шитти, Черни, Лимуана, Гедики, Лушникова, Бушуева, Дмитриева, Шахова, Беньяминова. В исполнении инструктивных этюдов важна взаимосвязь темпа и звучания. Работа на начальном этапе идет в медленном темпе, а в дальнейшем ученик должен переключиться с плотного звучания, к которому он привык в медленном темпе, на легкое звучание в более подвижном темпе. Умение ученика слышать себя позволит добиваться звуковой ровности и дослушать окончание предыдущего такта. Также важная роль в работе с этюдами отводится аккомпанементу, так как он играет ритмическую и гармоническую роль. Левая рука делает бас опорным и гармонически заполняет мелодию. Концертные этюды – это произведения, в котором используются различные фактуры, различные виды техники, выразительная мелодия, гармония, яркий художественный образ. Это этюды Скрябина, Шопена, Листа, Майкопара. Концертные этюды предназначены в основном для исполнения хорошо подготовленных учащихся. В основном это студенты музыкальных колледжей и высших учебных заведений. Сегодняшнюю практическую часть нашего урока мне поможет ученик 2 класса Ватиков Владислав, ему 8 лет. Сегодня с Владиславом мы покажем, какие упражнения и этюды мы используем в работе на уроках специальности. Итак, сейчас мы предлагаем вашему вниманию упражнение для правой руки. Вообще упражнение – это многократное повторение действия с целью его совершенствования, с целью его закрепления. Мы используем упражнение для правой руки для чего? Для того, чтобы выработать независимую работу пальцев, ощущение клавиатуры. Потом постепенно приходим к тому, что ученик привыкает играть, начиная с медленного темпа, затем у нас темп увеличивается постепенно и не глядя на клавиатуру. Сначала игра, конечно, медленная и вдумчивая, и лишь постепенно, в зависимости от возможностей ученика, она становится более автоматической. Сейчас мы повторим с тобой упражнение для правой руки. Я попрошу тебя сыграть его на легато. Пожалуйста. С опорой на первую долю и как можно меньше смотреть на клавиатуру. Слушай себя, да? Пожалуйста.
что, ну, главная цель, как бы, я считаю, достигнута, потому что у Владика развивается вот слуховой контроль. Он чувствует, что где-то, да, он не дошел до тоники сразу, да, чуть-чуть у нас была остановка. Сейчас это упражнение мы сыграем штрихом легато. Что такое штрих легато, Владик, скажи? Это связанный Штрих легато. Легато это медленно и связано. Не медленно, а просто плавно и связано, да? Это штрих, которым ты сейчас сыграл упражнение. Второй вариант упражнения сыграй, пожалуйста, сыграй это упражнение на стаккато. Наше упражнение следующим образом. Мы сыграем 2 ноты на легато и 4 ноты на стаккато. Пожалуйста, будь внимательней, да? Вот это упражнение, он освоен довольно неплохо. Но обрати внимание, когда ты играешь вверх, это упражнение вообще, что такое стаккато? Что это за прием игры, за штрих? Легко и остро. Легко и остро. Вот при движении вверх, да, у тебя стаккато получилось хорошо. А вот в обратном движении, да, ты немножко стал играть мягко, да, стаккато. Оно не всегда у тебя звучало именно остро. Вот попробуй сейчас, не сходя с движений, послушай меня, я тебя наиграю, Владик. Да? Пружинистые движения пальцев. Попробуй послушать тебя, подключи уши и сыграй хорошее стаккато, острое, да? Да. Также мы с Владиком включили в работу на уроках специальности упражнения на двойные ноты. В данном случае мы покажем упражнение терциями. Игра двойных нот нужна нам для чего? Для того, чтобы наши движения были более скоординированы. Почему? Потому что ученики часто играют двойные ноты и допускается у нас такое небольшое кваканье. И здесь вот именно важна синхронная работа пальцев. Это упражнение мы выучили, то есть мы записали одну позицию, а остальное уже он играет секвенциями, да, то есть от всех белых клавиш. То есть мы уже запомнили движение пальцев, последовательность пальцев, мы запомнили, как оно у нас считается, и просто по памяти он его играет. Сыграй сейчас упражнение двойными нотами на легато. От белых клавиш вверх. И также мы разнообразим штрих при игре, вот упражнение терциями. Сыграй, пожалуйста, на стаккато, тоже отчетливо. При игре двойных нот важно добиться естественного движения кисти, особенно вот на стаккато, чтобы пальцы высоко не поднимались и не прогибались, особенно фаланги первых пальцев, да? Да.
упражнений мы используем в качестве независимой работы пальцев правой руки. Вячеслав у нас является учеником 2 класса, поэтому мы начали играть гамму до мажор в этом году 2 руками, 2 октавы. Пожалуйста, сыграй сейчас гамму до мажор на легато 2 руками, 2 октавы. Обрати внимание на то, что когда мы подкладываем первый палец, да, мы его должны положить без толчка, мягко, да, и движение кисти у нас должно быть при переходе кисти, да, во 2 октаву, то кисть также двигается вместе с пальцами, естественно, не застревает у нас запястье, не торчит. Попробуй на легато сыграть, Владик. Считать, да? Поэтому что было неточно у нас? Мех был точный, смена меха? Нет. Неточный. Вот попробуй сейчас сыграть еще раз гамму со счетом вслух и последить за аппликатурой, да? Потом при игре, когда мы играем во 2 октавы, в октаве звук не должен затихать. Понятно, Владик? Пожалуйста, попробуй сейчас еще раз. Гамму до мажор, конечно, мы испытываем пока определенные трудности. Почему? Потому что гамма у нас еще 2 октавы, идет тяжело, и нам нужно вот хорошенько закрепить аппликатуру, да, и подключить слуховой контроль. Согласен, Владик, да? Пожалуйста, сыграй длинный арпеджио. Короткое арпеджио мы играли отдельно каждой рукой, но к открытому уроку подготовили вот такой вариант, что мы играем с опорой на первую долю в басу, да, Владик? Попробуй, покажи. От ноты соль. Да? Почему? Мы всегда, когда ходим в последовательности, которую мы играем от ноты соль в коротком арпеджио, у нас часто бывает остановка, потому что мы забываем здесь аппликатуру. Да, Владик? Конечно, нужно еще много-много раз нам поработать над вот этим коротким арпеджио. Хорошо? Также у нас с Владиком в работе
находятся два инструктивных этюда, которые имеют простую одночасную форму. Они очень хорошо всем известны. Это этюды. Расскажи, что ты о них можешь рассказать? Людвиг Шити, датский композитор, автор опер, балетов, оперет, но более известен как автор Пьес для легких музыкальных пьес для юных музыкантов. Да. Вот этюд Шити в какой тональности у нас написан? До мажор. В тональности до мажор. Пожалуйста, сыграй этот этюд. Какой мы используем штрих в этом этюде? Стаккато. Стаккато. Посмотри, с каких нот ты собрался играть, не волнуйся. Мы играем этюд Шити. Владик. Ага. Вверх, повел, повел. Раз, два. Итак, давай мы повторим с тобой последнюю фразу, да? Она у нас как раз совпадает с последней строчкой, да? У нас там с тобой есть какой динамический оттенок? Крещендо, да? Да. У нас есть там с тобой кульминация, и почему-то у нас с тобой исчез штрих стаккато. Попробуй сыграть, собраться. Последнюю фразу сделай кульминацию, пожалуйста, смелее. И поехали. Веди, веди. Веди, веди. Да, почти получилось. Значит, смотри, на что ты должен обратить внимание. Все-таки у нас кульминация идет, да? И у нас есть опорная точка, да? Она у тебя немножко была смазана, да? Два, три. И вот здесь. И затихнул. Попробуй, повтори. Соберись, да, давай. Раз, между веди. Раз. И сзади. Вот так вот сейчас получилось такой. Второй этюд у нас написал композитор Гурлит. Пожалуйста, расскажи. Густав Корнелиус Гурлит, немецкий композитор, теоретик музыки, органист. Написал 2 опереты, симфонии и много этюдов. В этюде гаммообразные пассажи вверх и вниз. Хорошо, молодец. И, конечно, он тоже известен как автор инструктивных этюдов для начинающих музыкантов, которые мы используем в музыкальной школе. Пожалуйста, сыграй сейчас этюд Гурлита. Спасибо. Ну, в принципе, ты задачей справился, да? Значит, что у нас здесь интересно? Здесь у нас восходящие и нисходящие пассажи в этом этюде, да? Они у нас построены на 2 гаммах. На каких, Владик? До мажор и соль мажор. До мажор и соль мажор. И есть у нас определенная трудность в игре этого этюда при игре секвенции. Что такое секвенция? Секвенция повторения одного мотива от разных ступеней лады. Да, и у нас секвенция не только полностью повторяется мелодия, но и также полностью повторяется аппликатура, да? Сыграй сейчас секвенции правой рукой. И обрати внимание, что ты когда подкладываешь 4-й палец, да, у тебя вот такая вот... Такое мне тебе пожелание, да? Ты его ставишь раз. Не вытягивай. Ты начинаешь вытягивать палец, и он у тебя застревает, получается замедление. Можешь правой рукой сыграть секвенцию. Да.
отдельно работали над аккомпанементом. Почему? Потому что у нас в правой руке в мелодии идет 16-я пауза, то есть мы начинаем на очень слабую долю, да? А сильная доля у нас где получается? В правой руке или в левой? В левой. В левой руке, да? Вот давай сыграем аккомпанемент так, как мы с тобой работали, и посчитаем, без мелодии. Только аккомпанемент, да? С опорой. А 8-е ноты у нас какие? Они у нас идут все на слабые доли, да? То есть мы их не выделяем. Почему? Потому что некоторые ученики, ну, как бы, играют аккомпанемент и не прислушиваются к нему. Они могут сыграть вот так вот. Раз, два и раз. Да? Получается смещение долей, да? А мы отдельно работали вот таким образом. Покажи, Владимир, как мы с тобой работали над аккомпанементом. Пожалуйста. Раз, два и раз. Два и раз. Два и раз. Еще раз. Понял, да? Ты не считал сейчас, поэтому паузы не везде были четкие, да? Начали. И раз, два и раз. И движение. Два и раз. Два. Первый. Два и раз. Хорошо. Попробуй сыграть еще раз этюд от начала до конца. И обрати внимание, да, все-таки на сильные доли, которые у нас есть в аккомпанементе, опорные доли, чтобы они у тебя были. Давай. Бас. Спасибо. Вот сейчас было более определенно все. Итак, еще сейчас в заключение нашего урока мы вашему вниманию предложим две пьесы. Это пьеса Цибулина «Вальс» и композитора Романа Баженина «Петрушка». Эти пьесы очень разнообразны по характеру. Расскажи, что ты можешь сказать, Владика, о вальсе? Вальс. От чего происходит? От немецкого вальцем, кружиться. Кружится. Вальсы всегда имеют только определенный размер такта, да? Три Какой? четверти. 3/4, да? И вальс у нас имеет мелодию такую певучую. Какой мы с тобой создали образ? Что у нас кто-то кружится, под эту музыку танцует, да? Юноша и девушка. Потому что вальс в основном это парный танец, правда? Да. Пожалуйста, исполним вальс. Вот как ты считаешь, что у нас сейчас не очень удачно было в твоем исполнении? Кульминация, да? Вот начни сейчас с кульминации, сделай там вершины, да, и сделай хорошее завершение всей пьесы, да? Дослушай последнюю ноту. Давай, с кульминацией. Так вот. То есть при игре вальса нам очень важно, здесь задача перед нами стоит, это ровное ведение меха, да? Особенно важно мех не сменить на звуки, да? И потом, когда мы делаем крещендо или диминуэндо, мы за счет чего делаем? Мы делаем это за счет давления на клавиши или за счет ведения меха? Как ты считаешь? За счет ведения меха. То есть в любой пьесе нам очень важно обратить внимание на то, как мы ведем мех, как мы им владеем, да? Как мы рассчитываем движение меха. Вторая пьеса у нас называется как? Расскажи нам, что за образ мы создали. Роман Баженин.
Как называется? Петрушка. Петрушка. Что мы представили с тобой? Что это за персонаж? Клоун. Это клоун. Он грустный или веселый? Веселый. Веселый. Вот на тебя сейчас глядя сказал, что он такой грустный. Да, Владик? Вот. Загрустил. Итак, у нас образ веселого клоуна, который что делает? На чем он играет? На гармошке. На гармошке. Какой прием игры мы с тобой здесь используем? Тремоло мехом. Тремоло мехом. Эта пьеса написана композитором и аккордеонистом Романом Бажильным. Она очень удобна для начинающих учеников, потому что мы играем в одной позиции. То есть у нас интервал вот квинта. Первый палец и пятый палец охватывает. И то есть все движение всей пьесы у нас идет за счет такого внутреннего, да, движения, за счет вот использования приема игры тремоло мехом. На какой динамический оттенок мы начинаем играть пьесу? Форте. Мы играем на форте, мы играем весело, да? Давай посмелее, пожалуйста, покажи, как ты понимаешь. Сейчас мы с тобой вернемся к самой последней фразе, да. Вообще-то мы с тобой оговаривали такой момент, что прием игры тремоло мехом мы всегда играем только начинаем играть на что? На разжим, да. Сейчас ты его сыграл на сжим, да, Владик? Обрати внимание на это, сейчас мы с тобой сыграем вот эту вот последнюю самую фразу, завершающую, да. Смотри, Владик, мы начинаем ее играть. Подожди, последняя фраза. Какой динамический оттенок? Форте. Форте? Ой, пиано. Пиано. Но несмотря на то, что мы играем пиано, все-таки движения, да, кистью должны быть все-таки энергичные, но очень компактные. Да? Не перегружай, да? Сыграй последнюю фразу на пиано. Да. А теперь от начала до конца. Сыграй в образе. Посмелее немножко, пожалуйста. Молодец, спасибо. На этом наш открытый урок закончен. Благодарим вас за внимание. Спасибо.